слете юных спасателей, в рамках которого состоялись соревнования по спасательному многоборью. И наши представители города Севастополя заняли второе место общеукраинское на этих соревнованиях. На протяжении всего года ребята готовятся самостоятельно, у них есть тренера, по необходимости обращаются к нам. И те виды, в которых мы им можем помочь, мы их обучаем. Это и спасение на водных объектах, спасение людей на водных объектах. Предоставляем свои базы для тренировки, то есть учебные башни в пожарных частях, пожарную технику для тушения условного пожара. Мне всегда были интересны горы, лес, скалы, поэтому я решил заниматься. Самое сложное это подготовка. Подготовка это надо смотреть за снаряжением своим, чтобы все было подготовлено. Если что-то будет не так, потом будут трудности и это может угрожать жизни себе и окружающим.